Всем здравствуйте. ЗИЛ-130. Мотор после капитального ремонта. Появился стук в двигателе. Сняли поддон. Проверили вкладыши. Вкладыши все в порядке. Заодно сразу проверяли поршня, втулки верхнего, шейки шатуна. Тоже все в порядке. Но стук есть. Вот разбираем мотор для полной дефектовки заново. Посмотрим, что дальше будет. Думали, коромысло обломало. Тоже все в порядке. На всех сторонах. Все абсолютно. Думали, компрессор. Компрессор тоже снимали. Тоже все в порядке. Ну, стук есть. Дальше будем разбирать, смотреть. Вот. Стучит так, как будто молотком. Посмотрим.